Всем привет! Suzuki Grand Vitara, 2006 год. Устраняем скрип руля. При движении руля, сейчас уже устранил, был скрип. То есть, что вправо, что влево, и что при езде, что так. Берем самую дешевую, вообще любую силиконовую смазку, неважно какой фирмы. И заливаем ее просто вот в этот бачок. Это не видно. Вот туда. Заливаем 2 раза. Первый раз прыснули, разработали руль, и второй раз. И скрип проходит. Всем пока.